Всем привет! Купили болгарку, вернее купили еще в январе. Она лежала очень долго, ждала своей очереди. И вот сегодня надо достать. Тут, конечно, уже все открыто, потому что в магазине сразу проверял. Но мы ее тогда не завели, если честно. И вот тут все как было. Чек, ладно, не интересно. Хотя интересно. Сейчас почем мы тогда были. Все новенькое. Ручка. Так. Эх. Дай. Bosch. Все любят Bosch. Некоторые Makita, конечно, любят. Брали помощнее якобы на 1000, хотя до этого у нас, по-моему, 800 или 850 была бошевская. Тоже конь не двинула. О, какая-то ручка, слушайте, даже есть. Это что такое, интересно? А, это стопор, что ли, такой? Что себе у нас тут сверху стопор был? Нет, вот он. Блин, сегодня штатив-то не взял еще даже. Ладно, сейчас все поставим. Все закрутим. Ну, работу болгаркой уже показывать не вижу смысла. Ручку поставим. Сейчас соберу, покажу. Все, разобрался, для чего ручка. Вот это фиксатор. Это для поворотки. Сейчас немножко по-другому. Это просто, чтобы поворачивать. То есть для быстросъема в любую сторону можно повернуть. Ну, интересная задумка. Пилить болгаркой сейчас будем вот под этот диаметр, это отверстие расширять. И здесь в дальнейшем пойдется на край крыши вытяжка. Вот из этих двух труб. Старая вентиляция. Толщина железа здесь миллиметр. Но здесь уже прошло 2 этажа. И это чердак, 3-й этаж. Вот он так закоптился. И отсюда решили убирать. Они сначала хотели провести на крышу выход, но переиграли и сказали делать сюда. Давайте сейчас выпиливать. Сделав небольшие пропилы, я понял, что мне неудобно пользоваться болгаркой. Вот я держу вот в таком положении, да. Я пилю стружку, чтобы туда, если что, болгарка, чтобы улетела, даже если закрутит. Кто как, кому как удобнее. Но в чем мне неудобно? У меня кнопка вот здесь. На предыдущей она у меня была вот тут. То есть, и для меня это все-таки ощутимая разница.